когда вот тоже это меняет ситуацию в лучшую сторону для нас. Либо весна-лето, вот здесь какой-то кардинальный переломный момент. Витаю вас, люби наши глядачи, Вы на канале «Поговорим о З С вами я, Алина Захарченко. До нас доєднується терологиня, Олена Бюн. Пані Олена, рада вас видеть. Витаю. Витаю. Насправді чимало новин відбулося за останні дні. Читаєш тут, і думаєш, з чого власне розпочати? США спочатку ніби дало таку таку надію нам підтримку, а зараз вже знову починають лунати заяву, що ніби США планує виходити з мирних переговорів. Чи все ж таки вийдуть вони з цих переговорів, чи поки що це тільки балички? Ну нет. Не, не выйдут, потому что ну, Трамп уж надо сиять. Видите, тут карта Трампа выпала. Он же тут Нобелевская премия, тут же э, всякое такое. Я пока не вижу, чтобы они вышли. Але якою буде їх стратегія? Надалі тиснути більше на Україну чи все ж таки розпочати такі більш жорсткі активні дії проти Росії? Ну, смотрите, здесь э, и на Украину, и на Россию. Здесь, видите, здесь надо получить какие-то ресурсы и с Украиной, и с Россией. Ну, ресурсы, недра, я там не знаю, финансы, видите, вот в таком плане. Как можно больше. Но тут понятно, что территория России больше, тут и тут Пентакли вывалился. Понятно, что там возможностей больше. А здесь по троечке. Ну, планируют и туда, и туда. Зараз була зустріч представників Трампа з Путіним, і вони заявили про те, що власне РФ не хоче поступатися абсолютно, і вони наполягають на тому, щоб абсолютно всі окуповані на сьогоднішній день території належали Росії, офіційно були визнані як російськими. І тільки тоді може йти мова про припинення вогню. Чи все ж таки буде якийсь інший вплив як? Переконати Росію піти на поступки в домовленостях. І чи взагалі вони можливі ці, ці домовленості з Росії? З їхньої сторони прийняті. Ну, видите, они сейчас чего они хотят, они сейчас хотят любым путем как-то что-то захватить, ну, если мы говорим про, про Кремль. Ну, активные, несмотря на то, что да, они выбиваются из сил, но их же много, да, вот это да. Они пытаются любыми путями нащупать слабые места и давить, давить хотя бы что-то, да. Вот там речь идет за Днепропетровскую область. Хотя бы там на чуть-чуть зайти, чтобы потом барнякать и раздуть из этого там, мама, не горюй. Кроме того, у них хитрые планы еще остаются. Все же, что касается, вот там недаром Патрушев заявил про Одессу, опять вспомнил, что Одесса вроде как, не будем говорить, Одесса это Украина. То есть они сейчас еще, у них такие планы раскачать ситуацию внутри. Одесса, Николаев, все, что около воды, Херсон, Запорожье, Днепр. На Харьков тоже могу чистойки показывала. Суммы. Вот создать некую ситуацию. Есть там ждуны, есть на кого опираться, есть определенные фигуры. Хотя я делала сегодня такой расклад, хотя некоторые уже отказываются от этого, но все равно они пытаются раскачать ситуацию таким образом. И это показывать, снимать, показывать миру, типа того, что ну, перекрутить ситуацию, что вот, в таком плане. Поэтому в ближайшее время надо быть предельно осторожным. Использование каких-то провокационных действий, чтобы были жертвы. Но, к сожалению, Одесса прошла этот опыт через очень горький, трагический опыт через 2 мая, чтобы этого не повторилось. Вот такие планы. Поэтому они тут не хотят 30-дневного. И даже про 3D-ный мова не идет. Все-таки d собираются дотримуватись тоже по, по, с, с точки зрения, но им надо парадобесия провести, они же боятся. Они панически этого боятся. А с другой стороны, им надо подставить, подставить Украину. Вот это первая цель подставить Украину и трубить, что это Украина во всем виновата. Они ж белые и пушистые. А Також хотілось би дізнатися, якими зараз будуть дії Європи, тому що е, от представники Трампа заявили про те, що США більше не зможе фінансувати безпеку Європи. Чи зараз Європа якось почне діяти інакше? А е, в плані захисту свого і можливо в Україні теж, тому що від України залишить захист теж. Давайте посмотримо. США дійсно не може фінансувати Європу. Не може. Не может, нет, здесь опять же, да, как, тут опять же хитрые планы по отношению Европы. Сделать все, чтобы Европа а, развалилась, ослабла. И тоже, видите, с Европы тоже. Смотрите, здесь тоже выпадает карта, чтобы, видите, совсем что-то поиметь США хочет. Ну, то есть, по сути, те, кто стоят за Трампом, они хотят под полный контроль взять все ресурсы, недра, по возможности, логистику, там еще что-то, да, вот там перекачка нефти, газа. Поэтому здесь на самом деле они могут финансировать, но они не хотят финансировать. Поэтому Европа тоже стоит на пути таких событий негативных. Первый звоночек это все, что связано с блокаутом в Европе. До речі, хотілося б дізнатися. Знаємо, що вже цей блокаут частково розпочався. Ви раніше говорили про те, що таке в Європі може відбуватися, і що до цього буде причетна Росія. Чи зараз те, що відбулося на днях в низки країн, чи причетна Росія до цього? Да, да. Руками Росії це зроблено, да. і Сама і Они готовились к этому, это первый звоночек, то есть повторение будет, что-то еще. Дальше более негативный сценарий они рисуют, то есть в таком плане. Но опять же, видите, это делается руками Кремля, потому что, ну, исполнители Кремль, потому что сейчас, видите, что происходит, Индия, Пакистан, да. Беларусь принимает, перед этим же, Батько заявил, что Лукашенко нелегитимный, что он принимает 150 тысяч пакистанцев, Та тож же вопрос, куда они направлены. То есть, понимаете, здесь сейчас такая ситуация вообще недкая. Что-то всё всё насправді йде до тієї третьої світової, про яку ми всі да. говорили. А чи є зараз шанс уникнути всієї війни, тому що зараз більшість з них прогнозовані, але ще не розпочалися. Чи все ж таки є есть можливість, щоб то уникнути цієї війни, по Да, видите, еще, смотрите, двойки выпадают, то есть надежда есть. Ну, хотя бы по картам у меня было пройти не по жесткому сценарию с применением ядерки и э, так жестко, а пройти более таким путем, да, как бы избежать невозможно, но э, каким-то путем более легким. Сейчас я так понимаю, видите, все, что зависит, это кто будет избран папой римским. Либо это будет намного хуже сценарий, либо легче. То тут, тут уже как пойдет. До речі, про папу римського ми, мабуть, крайні наше інтерв'ю, яке з вами писали, якраз таки знову піднімали тему, що чиясь смерть глобально змінить ситуацію у світі, і, зокрема, в Україні зараз, що вам показують карти після того як не стало Папи. це саме та людина, яка померла, і будуть ці зміни, чи все ж таки ні? Це перша да смерть. Ще дві? ну, по крайней мере, одна-две, но ну, еще какие-то смерти должны произойти. То, что касается России, да, это однозначно, там само собой, потому что это многое меняет. Ну, для нас, ну, по крайней мере, в лучшую сторону. Но еще смерть какой-то фигуры в управлении тоже, она может быть не публичная. Но это все, что связано с мировым управлением. Когда вот тоже это меняет ситуацию в лучшую сторону для нас. А, це все ж таки відбудеться найближчий час, принаймні цьогоріч, чи чекати це значно довше? Ну, видите, идет эта смерть. Я думаю, что в этом году. Ну, по крайней мере, они показывают сразу ее. Все идет к этому. Ну это. Она даже может быть, я не знаю, здесь еще информация либо вскользь будет связана с, с этой смертью, либо это настолько, ну на первый взгляд кажется не главная фигура во всем этом, но на самом деле главная. Но каким-то образом да, это меняет ситуацию в корне. Ж будемо і надалі прослідковувати і дивитися цю тему більш більш детально хто кого де не стає і дивитися, чи саме як би це жахливо не звучало з нашої сторони, що ніби тому чекаємо чиєї смерті, але розуміємо, що від долі не втікти. Якщо вона вже має відбутись, то відбудеться, і будемо просто розуміти, чия, чия саме смерть вплине на розвиток подій. Зараз хочеться поговорити про речі, які вже, вже зараз більш нагальні, знову почали з'являтися інформація про те, що наступ з Білорусі таки планується і влітку цьогоріч він вже може відбутися. Чи дійсно він відбудеться? з Білорусь, Україні. Ну, плані планується, віть, як колісово фортуну випало, тобто не планував. Мы готовы к этому. К сожалению, еще есть опасность обстрелов. Если ничего не изменится, вот как раньше карты предупреждали. Опасность обстрелов. Ну да, повторить, но повторить, но ему уже тяжело повторить. Ну, уже Украина не та. Согласитесь, Украина не та, и у них не тот ресурс. Ну, это изначально карты говорят провальные планы. Но здесь они, видите, вот есть ли... Допустим, не остановить... Это какие-то там действия. Ну, тут поживы падают. Но это заведомо на убой вести, да, все что... То есть готовы мы к этому. Под вопросом все это. Но вот если они, затя... они же планируют это затянуть, чтобы набраться сил, вот тогда позже, да, тогда это более может быть. Тут все-таки направ... направление у них идет в отношении... Либо Польша, либо стран Балтии. Вот туда они как бы показать то, что они такие крутые. Ну, опасность идет, это правда. Будем смотреть. Если все-таки они пойдут на страны Балтии або Польшу, Тоді в них вистачить ресурсу продовжувати в тому ж об'ємі на Україну наступати? Чи все ж таки це буде виведення російських військ з якихось територій і наступ на нові європейські країни? Но это опять же, да, это какая-то диверсионная деятельность, это по типу ДРГ, это ну, доразнить, потому что все равно у них на сегодняшний момент. Ну, э, сделать какую-то трагическую ситуацию где-то за счет диверсии, за счет не знаю чего, и потом кричать о слабости, трусости НАТО, ну, все как всегда. Но насколько это тоже в отношении Польши и Балтии, тоже здесь пока двойка стоит. все под все під вопросом потому что первая карта віть карта випадає що то смерть все таки опять же да може змінити ход ход і не просто ход а заставить їх відказатися від от тих планів що ж дійсно дуже дуже хочеться щоб все це нарешті завершилося припинилося але тим не менш ви зараз самі сказали про те що росія Буде наступати і на нові території, зокрема теж буквально сьогодні. Перед інтерв'ю читаю, що зараз якраз на Дніпропетровщину Павлоград тиснуть, ідуть про Сумщину. Теж за останні тижні ми читали дуже багато успіхів. Якими будуть успіхи ворога в цих напрямках зараз? Дніпропетро, наступління на Дніпросі. Здесь главное войти, ну вот то, что я говорила раньше, хотя бы там, ну какой-то населенный пункт, или я там не знаю, или даже не населенный пункт, ну пересечь вот эту условно границу Днепропетровской области, чтобы они верещали, ну все все что там победа бесия началась. Нет, здесь есть силы противостоять. Здесь больше расчет идет опять же Днепр, раскачать ситуацию внутри Днепра. Вот, они, ну это же понятно, что большие города, ну они никаким образом не могут взять большие города. Но ну если смотреть, да, насколько они бьются, да, есть у них успехи маленькие, к сожалению. Донецкая область, там Харьковская область. Но это же, смотрите, с какими потерями, пусть медленно, но они продвигаются. Здесь расчет опять, видите, раскачать ситуацию внутри. Если мы говорим Днепра, там еще какого-то города большого, допустим, Днепропетровской области, здесь расчет на Ждунов и расчет на то, что им откроют дорогу. Uh, Была информация про те, що ворог може все ж таки наблизитися до міста Суми і навіть увійти. Uh, чи тут матиме позитивний результат ворог? Росіяни, агресор, пойдет в Суму. Ну, у них тут переменный успех. Вот даже где-то они сейчас там попажу, да, где-то они зашли, но это переменный успех. У них нету таких сил. Опять же, это что делают они? Они психологическое воздействие, к сожалению, это разрушение. Я не вижу, чтобы они вошли в сумму. Не-не. Здесь вот обстрелы, к сожалению, да. Опять же, ситу... вот сумма сама по себе ситуация. Там очень много засланцев, или же уже проникших туда. То есть, как бы тут идет опасность нашим ребятам со спины еще именно взорвать эту ситуацию. Спи... Вот таким образом они сейчас действуют. Хитрым, коварным, подлым. Поэтому все время предупреждаю, еда, питье, э, только из проверенных рук, не вестись там ни на что. Такое, потому что остается, это все время карты показывают. Здесь переменные у них, успех. Давайте зараз в загальному, враховуючи, що травень починається. Раніше говорили про те, що в травні можуть відбутися радикальні зміни в позитивну сторону. Зараз ми все ж таки бачимо, що обстріли стають ще більш потужнішими. Наступи теж не заспокоюються. Яким буде цей травень? Він буде весь травень, такий складний, напружений складніше, можливо, навіть ніж квітень, чи навпаки щось може Я діла розклад на май. И там есть судьбоносные, да, что-то судьбоносное должно произойти. Во всяком случае, до, до 9 мая вот, надо быть предельно внимательными. Предельно. Это не только опасность воздуха, это опасность терактов там, где людные места. Потому что, ну, коварству нет предела. А дальше мы посмотрим. Ну, есть надежда на какие-то судьбоносные перемены, есть. Видите, а здесь все будет зависеть от, в том числе, понятно, Трампа. Она, там ему, вот, по большому счету, все время карты показывают одно жесткое принятие одного жесткого решения. Всего-навсего. И этого было бы достаточно, чтобы подтолкнуть Кремль, подтолкнуть Россию к перемирию, дальше к миру. То есть него есть важный вплив? Конечно, есть. Конечно, есть. Есть. Но видите, он туда-сюда. Вот точно как этот, как флюгер. Сегодня сюда, завтра туда, послезавтра вообще на всех прет. Ну, его одни высказывания чего стоят, что ну, стодневный вот этот пребывание на должности, как он себя возносит, что как бы аналитика говорит одно, да, что вообще, да, ну, Давно такого никчемного не было, да? А он себя приводну видит, что он наоборот что-то делает. То есть, ну как можно? Тут точно какое-то прям раздвоение личности у него. Больной человек. Он действительно, у него проблемы со здоровьем, возраст. Но еще плюс амбиции, нарциссизм, вот это поведение. Чи ли что-то, кто может влиять на Трампа и заставить все ж таки использовать той валют, про котором мы говорим сегодня? Мне был расклад, что ну, Трамп же не само... ну, как, само... за Трампом стоят определенные силы. Почему его команда, собственно, и победила, да, на этих выборах? Так прямо таки. Ему поставлены условия определенные, что от него требуют того-то, того-то, того-то включая то, что касается перемирия мира в Украине. Потому что у них глобальный сценарий, мировой свой. Дальше, да? Вот все, что касается дальше развития ситуации, то у них там свой сценарий. И естественно, опять, смотрите, все, что касается Украины, таким образом застряв в Украине, Украина, ну, упираясь на определенные условия, она опять ломает этот сценарий. То есть ему поставили. Такое впечатление, что там стоят сроки до осени, да? Потому что по картам у меня смена периодов. Либо весна, лето. Вот здесь какой-то кардинальный переломный момент. Либо лето, осень. Ну, в таком плане что-то. Ну, приблизительно. Поставлено ему это. Но насколько он это сможет выполнить на сегодняшний момент, будем надеяться на лучшее. Так, звісно, будемо сподіватися, а чи зараз в разі, все ж таки бачимо, що зараз сподіватися це хороша ідея, але Трамп, поки отак вот от скаче на цих гойдалках, то, то за, то проти Європа зараз може надати той необхідний ресурс, щоб нам теж не тільки утримувати те, що є, а й мати певні успіхи в деокупації території. Європа вже чітко до нас После вот блэкаута, о котором предупреждала, и когда они не верили, что такое может быть, что дальше сценарий для них, ну, очень нехороший. Поэтому собрав все ресурсы, ну, на сегодняшний день, давайте посмотрим. Европа надаст э, ну, помощь Украине. Ну да, в раскладах это мелькало. Я обычно на эту тему ну, ухожу. Мы будем видеть то, что будут использовать наши ребята или же применять. Сейчас у Кремля цель еще, видите, вот все время подставить Украину, подставить. Чтобы, и, чтобы поссориться со всеми. Вот представить в таком негативном свете, что Украина виновата там, виновата тут, виновата здесь. Ну, быстро, да, что-то быстро добьемся. А джебдасти представы-то? Ой, тут у них, видите, прям план, король мечей выпадает, крем. Нет. Ну, не вижу я, чтобы у них получилось, нет. Ну, еще у себя что-то сделать, тоже вот постоянно выставить себя жертвой в данной ситуации. Ну, в общем, перекрутить все, что они жертва. Жертва они оказываются. Ну, те их їхнє 3D-напарамырье для того, чтобы звинувачити это Укра... у... Ну, України. они, да, там же было также... У них какой-то жесткий план. Э, так, знаете, жестко по жесткому это сделать. И, э, ну, насколько они несколько вариантов, да, насколько они выберут этот сценарий, но ну, они идут к этому более жестко, потому что встреча Зеленского с Трампом на похоронах папы просто добила их. Зеленский в первом ряду тоже их добила, потому что я уже говорила, что на следующий день у нас там звучало, ну, вот, Киев, Киевская область постоянно целый день с утра тревога. Вот тревога, потом час перерыва и опять тревога, угроза баллистики. Уже там люди стоят, ну, понятно, что определенные учреждения не работают, и они смеются. Это говорит за что? За первый ряд Зеленского. За первый ряд Зеленского, ну, в таком юморном да. плане. ты протокол весь порушил, известно. Да. Що ж, будемо дійсно сподіватися, що не вдасться ворогу реалізувати найжахливіші свої плани, але тим не менш, давайте все ж таки дотримуватися сигнал повітряної тривоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не втрачайте віру, продовжуйте донатити нашим прекрасним ЗСУ. Це те, що власне ми зараз можемо робити, чим допомагати і чим наближати нашу з вами. Плану. Я дуже дякую вам, пані Олена, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за ваші попередження. Оці передвісники завершення вже почали здійснюватися, звершуватися. Сподіваємось, що якомога всі вони відбудуться, і буде, буде покладено кінець цій жахливій війні, яку вже давно потрібно було б завершити, і, і дуже на це сильно всі чекаємо. Тут ще що паніть на що все таки канали затерічські карти Таро – це езотерика езотеріка і. Буквально в каждом раскладе они показывают, что им нужны жертвы. К сожалению, посмотрите, что творится, вот даже, ну, опять же, Харьков, Днепр, соболезнования, да. И каждый день у нас гибнут люди, мирное население. Они цель преследуют, они вот -то, какие то определенные какие-то обряды сейчас опять же проводят. Опять они магичат, чтобы повернуть эту удачу себе как бы в сторону, ну, в свою сторону. Ну, там... Безумию нет предела. То есть умом действительно Россию не понять. Кремль тем более. Можно это как-то магично остановить? Что там настолько потужные эти защиты, что... Но работают нас... же с этим. Но у них же не все получается. Работают определенные силы. Работают. Работают. Это точно знаем, что работают. Бачте, на кожному полі є, є ця боротьба, і не, не про все ми знаємо, але ведеться від кожного. Я думаю, хто, хто здатен, дійсно намагаються робити все можливе, щоб це все зупинити. Тому дякую абсолютно кожному, хто долучається до наближення до перемоги. Це нашим захисникам, так само магам, які магічно теж намагаються впливати на російських. Екстрасенсів, магів, як там, їх шаманів, ким, ким там захищається, ким себе оточив Кремль. Дякую абсолютно кожному, ну і дякую кожному українцю, хто допомагає, допомагає нашій армії. Тому зараз ще хочу нагадати, що у Олени Бюн є свій Ютуб канал, доєднуйтесь до нього, посилання знайдете нижче під цим відео. доєднуйтесь до нашого Ютуб каналу, якщо є у вас запитання, пишіть їх під цим відео, відповіді почуєте в наших ефірах. І бережіть себе усі. Мирного, тихого дня всем. До побачення. До побачення.